Thank you Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад. Програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні говоримо про лікування у соляних печерах та з'ясовуємо, коли це є доречним та необхідним. У нас у студії експерт з галотерапії Анна Кісільова. Добрий день. Аню. розкажіть, будь ласка, про цю дуже цікаву методику. Загалі звідки виникла ідея лікування людей у соляних печерах? Ми що давно, у 1969 шістдесятого шістшістдесят году, началась все це. происходить в соляных шахтах солотвина. Начали замечать, что те, кто работает именно непосредственно в шахтах, они не болели. То есть замечали, что даже люди, которые уже уходили от работы, то есть уже в течение пяти-десяти лет переставали болеть. То есть как бы не было ни насморков, ни бронхитов, ничего. То есть как бы и решили попробовать что же это такое посмотреть на самом деле то есть и начали разрабатывать такую вот методику как спелеотерапия изначально была то есть пребывание в шахтах, начали потихоньку опускать туда взрослых детей смотреть как им подходит то есть и делали изначально, изначально небольшое количество времени проводили, потом проводили до 8 часов, делали именно как бы комнаты, и люди, людей опускали туда, и люди как бы ночевали прям там, то есть как бы около 8 часов проводили. И это приводило к хорошим результатам. Астматики, особенно детей, это было где-то около 95-85% вылечиваемость астмы, а у взрослых немножко меньше, 65%. Но так как это было без медикаментов, без ничего, то есть это очень хорошие результаты на сегодняшнее время. К сожалению, это уже у нас немножко провалили эту систему, потому что Солотвина затоплена у нас. И на, начали делать в Донецке сейчас. То есть, как бы, поэтому потихонечку люди ориентируются и начинают делать еще отдельные комнаты. Вы говорили про астму. Сколько нужно перебывать у печерах, чтобы эта хвороба отступила? Ну где-то два раза в сезон нужно проходить зимой, если это зимой, тогда и летом, если весной и осенью, как бы с периодичностью, то есть ну, желательно три года, вот как бы проводились исследования, то есть около трех лет, это надо проходить постоянно, то есть вот ну, с периодичностью в полгода и находиться там вот около 10, от 10 дней до 20 дней, как бы ну, опускают опять-таки, опускали раньше на 8 часов, то есть, сейчас это тоже сделали отдельно, но но уже в комнатах проводят около часа 45 минут. То есть все это сократилось, сделали специальное оборудование, которое помогает сокращать это время пребывания именно непосредственно в шахтах, потому что, ну, опять-таки, шахты затоплены. Единственное осталось место это в Донецке, куда опускают там и находится сейчас тоже сделали комнаты, и там люди находятся по 8 часов. Как выглядят наши Днепропетровские печеры, в их проходит лекарство? Ну, есть сейчас у нас достаточно, как бы начинает тоже развиваться это. Если раньше было одна-две комнаты, то сейчас стараются делать и уже при больницах, и частным образом. Разные есть, по-разному выглядят, в зависимости от того, какие специалисты делали. Если это именно непосредственно делали специалисты, которые заинтересованы, чтобы люди вылечивались, делают специально, привозят именно соль Солотвина, привозили. Бывают такие, которые делают из Артемовской соли. Но вот так как проводится очень много таких вот э, дилем, да, не знают, э, какая соль лучше, но, ну, соответственно, все равно солотвинская соль лучше, она ее идет именно микроэлементов, 95% усваиваемость идет. Поэтому, как бы, она считается непосредственно лучше. То есть, и многие вот задают вопросы, почему ехать туда, если в Донецк ближе. То есть, раньше вот все, э, со всего СНГ ехали именно в Солотвино, собирали деток, взрослых, то есть, как бы, только как отправляли самых-самых избранных туда, вот, потому что каждый не мог себе позволить, это было отдельное тоже. То есть, как бы, и в Донецке была только добыча соли именно пищевая, то есть, поэтому как бы, они делятся вот на пищевую и лечебную. И она, соответственно, и сейчас в продаже Солодвинской нет соли, потому что только ее вот, ну, уже частным образом добывают, потому что затопили шахты, к сожалению, вот уже в прошлом году, еще оставалось одна шахта и последнюю шахту тоже. Сейчас только частным образом сковолазы там добывают, как-то стараются, но вот как бы она считается лучшей. даже складная технология добывания соли, а в чем же ее уникальность? мне очень много микроэлементов идет, и магний, и кальций, и цинк, и железо, то есть очень-очень большая почти вся таблица Менделеева там, то есть как бы дышит, при том, когда человек вдыхает, он не чувствует ничего, но организм набирает это, и вот многие сразу засыпают, потому что там очень много магния, и люди как бы не чувствуя этого, начинают через 10-15 минут засыпать, потому что организм набирает то, что ему надо, и нервная система успокаивается и отдыхает тогда люди как бы сразу моментально, буквально как бы, даже дети, которые не усидчивы, многие родители заметили, замечают что либо после сеансов хорошо спят либо во время сеанса засыпают как никогда не было днем у родителей но вот как бы это все свойство соли которое именно вот хорошие там вот микроэлементы те которые нужны организму лишнего ничего нет поэтому. Чтобы потрапет его почеру, че потребно, то спеціальне окуляры, специальное обладание, специальные одяг че не потребно такого? Ну, если это как бы э, в частным способом, то тогда э, там все должно это выдаваться. То есть э, обязательно бахилы должны быть на ножках, потому что микро, микро микробов не должны заносить люди. То есть как бы для этого э, выдаются шапочки для того, чтобы, ну, и на волосы не попадала соль, как бы, ну и уже в зависимости от того тоже девушки стесняются что потом соленые волосы как бы сушатся кто-то ну вообще это просто для того чтобы э... Микробы тоже не попадали. То есть, хотя соль сама дезинфицирует все, как в операционной должно быть, в соляных комнатах. То есть там полностью все должно быть в соли, плюс еще должен стоять аппарат, но, к сожалению, не в каждой комнате у нас сейчас это присутствует. То есть люди сделали напыление такой легенькой солью Артемовской, стены белые и запускают туда людей. И считают, что этого достаточно. Нет, к сожалению, но должен стоять аппарат, аппараты тоже бывают разные. Там как бы смысл самой гало комнаты, чтобы это лечение идет непосредственно соляной этой пылью, то есть должен быть такой легкий соляной туман стоять. То есть если этого нет в комнатах, тогда в принципе как бы результаты достаточно снижаются. То есть люди дыхает пылом, силию и да, да, да. Пыль попадает в легкие, в бронхи, и получается начинается выделение мокроты из организма. То есть из-за этого, как бы, получается, да, бывают такие результаты, что у взрослых, у деток на третий-четвертый сеанс бывает обострение, вплоть до температуры даже. То есть это начинает организм так реагировать на то, что пошли процессы очищения. То есть как бы, многие боятся родителей за детей, что вот усилился насморк, кашель, э, температура повысилась и бросают. То есть, к сожалению, многие родители не понимают, что это самое важное и самое главное, вот этот процесс пошел, и надо вот потерпеть один день, и на следующий день и ребенку легче становится, и уже организм очищается, и действительно тогда вот начинаются результаты после того, как вот это вот обострение прошло. Когда до вас приходят лекуваться, чи приносит приносить с собой да, если есть возможность у родителей, у взрослых, как бы обязательно проходить своего врача, который направляет уже непосредственно на лечение в соляных комнатах. Если нет, то в принципе при комнатах должны быть свои врачи, которые смотрят людей, переносят люди карточки, то есть тогда уже врач непосредственно, который при каждой комнате должен быть, он уже просматривает и направляет, говорит, можно идти или нельзя в дальнейшее проходить именно вот такое лечение. А кому не можно проходить такие лекувания и при каких хворобах? Ну нельзя проходить у людей, у которых был туберкулез. Им достаточно тяжело будет держать, там находиться, то есть они начнут задыхаться, то есть это самое главное, как бы нельзя. Ну, можно, но как бы только по направлению врача и при присутствии врача хотя бы первые два сеанса у кого легкая сердечная недостаточность идет второй-третьей степени. То есть, ну, у нас были такие вот люди, которые даже вот с клапанами присутствовали, то есть как бы с какими-то очень проблемами сердечными были. Но врач направлял, потому что у людей астма задыхается, то есть как бы по, по, под наблюдением и наших врачей, и своих врачей. То есть это все равно лечение можно проводить. То есть, как бы, но ну, обязательно да присутствие врача, то есть хотя бы незначительный период, чтобы наблюдался. А так, как бы в принципе достаточно, как он без противопоказаний таких особых. То есть просто как бы первый раз надо попасть к врачу, конечно, обязательно, и тогда уже врач смотрит. Потому что есть такие люди, которым э, вроде бы как нет показаний, а врач послушает, посмотрит, узнает, как бы, что как было, от чего начинаются эти приступы, и тогда запрещают, конечно. Если людина целиком здорова, чем можно ей видвидовать эти типа черри у якости профилактики каких-то заболеваний? Конечно, даже нужно, потому что вот именно сама комната, она способствует тому, что вот это пребывание, в принципе, вот 45 минут для здорового человека, он еще улучшает свое состояние, потому что не надо ну, принимать микроэлементы, вот таблетки, витамины можно, но это как бы параллельно, то есть оно тоже способствует накоплению этих микроэлементов для организма и очень хорошо получается человеку здоровому меньше вот у нас люди ходят вот кто-то бывает с детками ходит мамы кто-то так то есть как бы и получается из-за этого люди смотрят мамочки вот часто бывает там а ребенок пойдет а на себе сэкономлю то есть на себе экономить не надо потому что вот как приходят да говорят вот мой ребенок не болел а я лежу с температурой болею либо он болеет там насморк 2-3 дня а я опять-таки болею то есть и потом начинают понимать что все-таки лучше пройти этих 10 сеансов вместе с ребенком подышать посмотреть мультики и как бы немножко обезопасить себя перед вот этим сезоном ОРВИ, когда начинаются холода то есть как бы действительно есть очень хорошие результаты даже вот при когда вот э, после э, лечения Люди приходят после больницы, после антибиотиков, очень хорошо вот, замечают врачи, результаты выходят, так сказать, вот эти все из организма лишнее, плохое, скажем так. Вот. все, що накопилось за перебування в лікарні, то есть этими медикаменты хорошо вот после медикаментозного именно лечения находиться в соляной комнате. И это помогает також підтримувати імунітет, мавдень. А скажіть, будь ласка, як щодо алергії? Якщо у людини алергічні реакції якісь чи не провокують соляні виділення, чи більшу алергію, і взагалі, чи можна алергікам у ваші кімнати? Алергія дуже тоже є результати хороше, якби изначально Единственное, вот кому ну, не противопоказано, но желательно вне обострения идти, это у кого аллергия на пыль. То есть это у них немножко спровоцирует, да если идти во время обострения, это та же пыль, но соленая, и начинается еще как бы немножко хуже результаты. То есть лучше тогда идти, когда вот сам процесс обострения прошел, тогда находиться в комнате. И на следующий раз, вот особенно у деток и взрослых, у кого аллергия на пыль, то есть как бы ну, многие, кто сталкивался с этой проблемой, знают, то есть где-то они чуть-чуть что-то было пыльное, и сразу начинается выделение из носика. Поэтому это очень хорошо уже, когда обострение это прошло. То есть люди проходят 10-15 сеансов, и как бы многие ходят просто раз в неделю, там, когда получается раз в месяц еще просто приходят. Как бы для поддержания и на, замечает, что действительно меньше начинается вот аллергия именно на пыль. Если это летний сезон, это полинозы, да, начинается на амброзию. Это даже во время обострения это очень хорошо, снимает вот именно отечность. Многие люди, которые приходят, вот употребляют и таблетки, и капают и глаза, и нос очень хорошо помогают, Вот находясь в пещере, люди наблюдают, что с утра уже встаешь, немножко при, признаки есть как бы с утра и в целый день себя чувствуют, вот как нам говорят, как человеком себя чувствуешь, потому что многие уезжали вообще из города для того, чтобы не было вот этого вот периода э, цветения, да, не застать, то есть как бы кто-то на море, кто куда уезжал, то есть, ну, а многие уже поняли, что лучше пройти 10 сеансов до обострения и 10 сеансов во время обострения и действительно себя чувствуют многие лучше. А как может соляные печеры зашкодить людині? При каких хворобах взагалі протипоказано приходити до такие місця? Ну, опять-таки, туберкулез, То есть это противопоказание, самая почечная недостаточность, потому что тоже как бы соль. Ну, остальное, все уже под наблюдением врача идет. То есть, если врач разрешает, даже противопоказания, которые вот на исследованиях, то есть, это в любом случае лучше, чем медикаменты. То есть, многие врачи разрешают своим пациентам, даже если это противопоказано, вот та же сердечная недостаточность, легочная недостаточность, но врачи наблюдают и понимают, что это лучше, и они направляют все равно. Вот сам, единственное, только туберкулез, потому что тяжело просто люди задихати починають. А якщо до онкологічних захворювань, які на жаль зараз дуже популярні, чи можна людям приходити у соляні печери, якщо вони пройшли курс лікування від онкології? Да, можно, даже нужно, опять-таки, это если были какие-то, если это онкология, скорее всего, были очень много лекарств введено, то это очень способствует выделению, опять-таки, вы, выхода этих лекарств, и у нас даже многие врачи, онкологи направляют, как бы, именно непосредственно после всего этого в соляные комнаты, то есть, как бы, раньше как-то это не касалось, и мы даже не задумывались над этим, что им полезно, и сами врачи, то есть, как бы, уже начали направлять именно после после вот таких вот прохождения длительного курса именно по онкологии, то есть уже стали направлять в соляную комнату для того, чтобы человек себя стал лучше чувствовать. С какого века до вас приводят диток? Ну, вообще, рекомендую, рекомендуемый возраст – это от годика. Но многие мамочки на свое усмотрение уже приводят, и когда начинается прорезаться зубки, сразу у нас иммунитет у деток падает. И вот 4, 5, 6 месяцев приходили с детками, и действительно результат есть. Чем покупать те же медикаменты, и многие сразу врачи сейчас антибиотики деткам, даже очень маленьким рекомендуют, то наши мамочки на свое усмотрение приносят вот таких вот маленьких где-то конечно они тогда меньше проходит не 45 минут где-то около 15 10 15 20 тоже по возрастает вот идет именно по времени. То есть, и достаточно хорошие результаты. Два-три сеанса, и у ребеночка нет ни насморка, у кого-то кашель есть, тоже проходит достаточно хорошо. То есть, как бы, наши мамы, которые как бы, заботятся о детей, уже для себя выбрали эту вот систему именно галотерапии, как вот, лучшее для своего ребенка. Як виглядають печери? Бо у кожного уявлення про печеру своє? Там сіль на стінах, апарат, який ви сказали, є? Що там ще? Який там мікроклімат? Микроклимат, ну обязательно должно быть влажность поддерживаться во всех комнатах, от 40 до 60% влажности должно быть в этих комнатах, и температура от 16 градусов до 24, То есть в зависимости опять-таки от периода, от времени года, зимой поддерживается 16-18 градусов, летом 22-24, потому что как бы все-таки окружающая среда помогает нам или не помогает, но мы должны всегда все равно, поддерживать этот микроклимат потому что это комфортный во-первых для людей климат во-вторых -во по-другому комнаты эти не действуют если не поддерживать влагу особенно то соль как бы которая вот пыль да должна летать то есть она сразу оседает и результат не дается никакой поэтому вот всегда поддерживается определенная влажность и температура сколько людей находится у почти одночасно ну, в зависимости от того, какая это комната. То есть вообще да, рассчитано, если это от 10 квадратов комната, где-то на 2 человека. То есть, соответственно, 20 квадратов 4, 40 квадратов, ну, как бы, вот, соответственно, где-то должно быть вот, комнаты. Чаще всего маленькие комнаты делают, поэтому старается ну, стараются не больше 4 человек, если это 20 квадратов. Вот так вот. Что такое спелеотерапия? Расскажите. Спелеотерапия- это длительное пребывание именно в шахте, Вот то, что я рассказывала в начале, то есть это вот то, что опускали взрослых деток именно в шахту. А галотерапия- это уже отрасль от этой спелеотерапии. Это именно уже начали делать комнаты, маленькие, ну, маленькие, большие, у кого какие возможности, комнаты отдельные и уже сокращается время от пребывания не 8 часов, а до часа. Який вид є ефективнішим при боротьбі, наприклад, з хронічними хворобами, які є у кожної людини, мабуть? Ну, галотерапия достаточно уже показала себя, то есть пребывание 45 минут этого достаточно, поэтому как бы у многих нет возможности ездить на курорты, да, ну, опять-таки, если это Украина, это Донецк, то есть не каждый может себе сейчас позволить поехать отдельно туда и пребывать очень длительный период, тем более вот если это в шахту именно спускают, то у людей, у, которых, у кого давление, им противопоказано тоже, то есть они не могут посещать, а комнаты непосредственно с галотерапией, с галотерапией им можно, они находятся в своем микроклимате, особенно люди, которые не могут перемещаться в другие регионы. То есть это достаточно хорошо в своем регионе, то есть выбрал для себя комфортное время и посещаешь галотерапию. А как будет людям, у которых клаустрофобия, и они не могут долго находиться в замкнутом пространстве? Это что уже такой быть? да интересный вопрос, но как бы замкнутое пространство там настолько вот если это правильно сделана комната, то как бы себя замкнутым пространством не чувствуешь. То есть если это большое э, как бы большое помещение, да, тогда достаточно люди хорошо реагируют на это. Поэтому как бы здесь бояться нечего. То есть если это опускали в шахты и там люди боялись, что некуда деться будет, да, там соль упадет, у кого какие реакции, то здесь как бы достаточно хорошо люди переносят. в этой балатерапії. І наостанок, порада нашим глядачам, при яких все ж таки хворобах, ще раз їх назвіть, треба звертатися до лікування у соляних печерах і на якому етапі хвороби. Ну, якщо це алергія, полінози, то, звичайно, до обострення бажано пройти, і во время обострення это немножко уменьшит сам процесс. аллергии. Если это бронхиты, то во время бронхита можно посещать. Единственное противопоказание – температура. То есть, если у ребеночка, у взрослого температура повышается до 38, то, конечно, это противопоказание тоже как бы при бронхите. А так, любые вот симптомы – насморк, кашель, горлышко заболело, у кого, вот опять-таки, аллергия, то сейчас чаще всего приходят. Это у кого бронхиты, хронические бронхиты, астма, как бы, вот в основном такое. Ну и летом это, конечно, полинозы. Я вам даже дякую за цікавую росповедь, за Такий мотив нашим глядачам, що треба дбати про своє здоров'я та все ж таки лікуватися. Нагадую, що у нас в гостях у студії була експерт з галотерапії Анна Кісільова. А зараз переглянемо сюжет про те, яке взуття корисно носити. За порукою краси жіночих ніг, в першу чергу, є правильно підібране взуття. А яке ж взуття треба носити, щоб бути неперевершеною? Прилавки магазинів ваблять величезною різноманітністю чоботів на будь-який смак, але дуже часто буває, що нова пара доставляє не радість, а суцільні страждання, натерті пальці, біль у м'язах та мозолі. Чому це відбувається? Причиною може бути і синтетичні матеріали, з яких виготовлене взуття, і висота підборів, і форма колодки. Проте наші жінки здаватися. Намірів не мають, і нехай по українських дорогах іноді складно ходити. Високі підбори це невід'ємна частина сучасної жінки. Завжди приходяться одягати та э, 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 обувна висб на великій платформі, щоб да, щоб не чувствувати ці острі камішки. В основному, да е вже привичка. Ні це по всего, Да. мені нравиться, мені удобно здоровим ногам. Цілком підходить взуття із шкірозамінників. Проте при покупці такого взуття пам'ятайте, що воно недовговічне, має температурні обмеження і не пропускає повітря, в результаті чого може з'явитися неприємний запах. Правда, у виробів з якісного шкірозамінника є одна перевага, вони не промокають. Тому мати пару таких черевиків на дуже сиру дощову погоду цілком доречно. Ми вирішили запитати, якому ж взуттю віддають перевагу мешканці Дніпропетровська. Обувь, звісно, має бути, звісно, удобною в ходьбі. То тобто, есть, как бы, да, и, естественно, легко идти, нужно в ней, чтобы она нигде не мешала, нигде. Вот, как бы, вот эта модельчика очень удобная, очень хорошая. Вот это и, как мне кажется, я в них и родилась. Чтобы она мне нравилась, и чтобы она была или чем-то выделялась, или просто подходила под что-то? Ну, чтобы удобно и, и носилось носилась нормально. Стараемся не экономить на этих вещах, потому что можно купить за 60 гривен, относить 3 дня и выбросить. Можно купить гривен за 300, за 400 и года два поносить, и будет все нормально. Прежде всего я выбираю удобную обувь, потому что много хожу пешком. Поэтому на данный момент у меня вот спортивная обувь удобная. Удобство, комфорт, ну, естественно, мода, стиль. Ломались каблуки, да, вот, кстати, на этой площади, да, было дело. Моя улюбленная высота это шпылька 8 сантиметров. Ну, я так не сильно заморюсь, я занимаюсь спортом, и для меня это не проблема. Лучше всего обратиться, конечно, продавцу-консультанту, квалифицированный продавец-консультант всегда может... Удачно Помочь вам. Хожу очень много на каблуках, да, последний год стараюсь ходить на плоской э, подошве, потому что именно она начали болеть ноги. Но их нельзя носить постоянно, как это делают в Украине. Как бы, если есть возможность, покупаем обувь за границей, чтобы не было такого, как у всех. Да, сейчас любим с открытым носком что-нибудь. Как я выбираю обувь? Ну, если пошутить, то я могу сказать в зависимости от наших тротуаров. Я знаю, что мне до работы можно пройти по этой дорожке, поэтому я надеваю такую обувь. А в принципе, конечно, я люблю мягкую, удобную обувь, которая может меня выручить в любой ситуации. Вот. Ну, честно говоря, иногда ношу с собой какие-нибудь легкие кожаные тапочки ну, на случай. Это обычно спонтанные покупки. Никаких критериев нет. Абже для того, чтобы передвигаться, допустим, здесь, нужна вот удобная обувь, какая-то, какие-то балетки, тапки. А вообще люблю, конечно, каблук. поэтому не знаю. Ну, критеріїв особих ні, лиш би красиве удобнее було. Взуття доповнює образ жінки, додає їй неперевершеності, та дуже важливо вміти вправно ходити на підборах, щоб кожен вихід у світ приносив вам задоволення, а не перетворювався на жах.